Здравствуйте, господа. Тут еще одна у меня доработочка. Короче, делал бархотки, проклеил моделином, чтобы не скреблись, не терлись эти стекла, не скорябались. Вот, и остался моделин. Я взял, короче, полочку, проклеил осадками. Вот эту вот саму фишечку наклеил, потом вот так проклеил, потом остаточками сюда зашел, сюда, вот, прокатился вообще замечательно, никаких скрипов, хорошо и спокойно, а то все время нервничал, переживал, что-то фигня. Вот, спасибо за внимание, занимайтесь.